Наслаждайся моментом здесь и сейчас, наслаждайся жизнью сегодня в этот час. Позвони близким и признайся в любви, не желай плохого, не делай зла, не лги, сохрани лучше, что придумали люди, будь примером ты, тогда и мы все будем. Возьми ответственность за то, что ты несешь в массы, будь человеком независимо от своей расы, будь человеком независимо от своей веры, всевозможных предпочтений и других барьеров. Будь человеком от души и по душе, будь человеком от души и по душе, по-настоящему соскучились уже. Будь человеком по любви и от любви, вся наша жизнь это мгновение его лови. Будь человеком от души и по душе, по-настоящему соскучились уже. Будь человеком по любви и от любви, вся наша жизнь одно мгновение его лови.